Друзья, всем привет! С вами снова я, Оксана. Хочу с вами поделиться сегодня очень классным продуктом EPAM 900. Сейчас в наше непростое время идет инфекция, в основном кашель, бронхит. Очень средство синергетик третьего поколения является отхаркивающим специально для выведения мокроты. Является биологически активная добавка. Я повторюсь несколько раз, что это не лекарство. Является, конечно, есть еще противопоказания. Если будет интересно, подробности я потом скину по противопоказания, либо вы зайдете и посмотрите у меня на страничке. Вот. В составе есть 3 компонента. Базовый компонент, который содержит маточное молочко и прополис, который защищает наш организм, увеличивает защитные функции, защищает нашу клетку и не дает проникать именно вирусу, инфекции туда. Вот, усиливает иммунитет, является противовоспалительным действием. Также экстракты растений. Растения, вот сейчас назову, какие здесь. Корневище, корни радиолы розовые, плоды брусники обыкновенные, листья мати мачехи, которые лежат в основе. То есть наши экстракты растений, они являются противовоспалительными и даже обезболивающими средствами. А мать-мачеха, она с давних времен известна как отхаркивающее средство. То есть ее применяют именно при бронхитах, пневмониях, все, что ларингитах, все, что у нас связано с исхождением мокроты. То есть она помогает вот этому всему выйти оттуда. Естественно, усиливает иммунитет. Да, запуталась. И у нас идет фоновый комплекс. То есть тоже растения, комплексы наших растений, которые, как сказать словами, повышают сопротивление организма нашего к вирусам, к инфекциям. То есть нормализует обмен веществ в нашем организме. Потом обладает он слегка мочегонным действием, который просто очищает наш организм. Вот этот препарат вместе с новамином я даже даю своим деткам маленьким, Лизе капаю. Очень хорошо уходит мокрота. Да, вот несколько дней прям покапаешь. Кстати, капать надо под язык, потому что у нас там находится близко вот эти вот капилляры, наверное, он впитывается быстрее туда, и за счет этого быстрее в организм попадает. Капаю Лизе, капаю себе, Пете капаю, чтобы вот все от отхаркивания отошло в наш кашель, который засел в нашем организме. Никите не даю, потому что мы сейчас... Кто смотрел то прошлое видео, мы лечимся от аллергии. У него как раз на пчеловодство аллергия. Вот. И мы не рискуем. Сейчас вылечим сначала одно, потом будем лечиться другим. В общем, если было интересно, подписывайтесь, ставьте лайк. А я прощаюсь. Всего пока-пока.